В общем, тут такое дело, что я выкладываю шотсы, и я не знаю, как поставить на них озвучку, наверное, в текущей ситуации никак, поэтому ставлю музыку, которую, конечно же, могут забанить за авторство, и вот сверху специально что-нибудь сейчас наговариваю, ну вот, честное слово. Ну и, коль уж надо что-то говорить, конечно же, вот буду говорить о своей керамике. В общем, слепила вот такую вот чудесную вазу в виде кота с рыбьим хвостом. И, ну, в общем, вот такая вот красота. Скоро это будет керамика.